И короткое стихотворение, просто русский. Один чудак с лицом фальшиво грустным, ютясь в салоне своего Порше, сказал: «Мне стыдно называться русским, мы нация бездарных алкашей». Его душа не стоит и полушки, как желтый лист с обломанных ветвей. А вот потомок эфиопов Пушкин не тяготился русскостью своей. Себя считали русскими по праву и поднимали родину с колен. Творцы российской мореходной славы Беллинсгаузен, Крузенштерн. И не мерясь с мировоззрением узким, стараясь заглянуть за горизонт, за честь считали называться русским шотландцы Грейг, Детоли и Лермонт. Любой из них достоин восхищения, ведь родину воспеть для них закон. Так жизнь свою отдал без сожаления за Русь грузинский князь Багратион. Язык наш многогранный, точный, верный, то души лечит, то разит, как сталь. Способны ли мы ценить его безмерно и знать его, как знал датчанин Даль? В душе любовь сыновню лелея, всю жизнь трудились до семи потов, Суворов, Ушаков и Менделеев, Кулибин, Ломоносов и Попов. Их имена остались на скрижалях, как подлинной истории азы, и среди них, как столб, старик Державин, чижила кровь татарского Мурзы. Они идут-то слуги-то мессии, свой крест неся на согбенных плечах, как нес его во имя всей России потомок турка, адмирал Колчак. Не стоит головой биться в стенку и в бешенстве слюною брызгать зря. Мы русские, так говорил Шевченко, внимательнее читайте Кобзаря. Патриотизм не продают в нагрузку к беретам, сапогам или пальто. Но, коли вам стыдно называться русским, вы, батенька, не русский, вы никто.